Шатаут, бро, сегодня будет полный, насколько это возможно, имба-гайд на скип от профессионала скипа для новичков. В этом видео я постарался для тебя собрать все необходимое от А до Я. А также, кроме теории, у нас с тобой будет просмотр двух примеров скипа. Но перед началом видео обязательно поставь лайк, ведь YouTube очень сильно любит лайки. Подпишись на канал, оставь свой комментарий, не забудь нажать колокольчик, чтобы тебе приходили оповещения с моими стримами, где я в прямом эфире обучаю скипу. Погнали! Давай сначала расскажу, почему стоит меня послушать и кто я таков. Я Darkside, играю в Albion онлайн с мая 2021 года. До сегодняшнего дня я наиграл чуть больше 400 часов, из них которых я 300 плюс часов потратил на один скип. Учился самого Яти в этом плане, но потом понял, что много больше и начал творить уже свое. На данный момент у меня 142 миллиона славы, что меньше чем за 4 часов реального активного геймплея, очень даже неплохо. Имел максимальный инфейм порядка 700 тысяч, без учета какого-либо ПВП, не поднимал больше по причине отсутствия в этом необходимости. Думаю, на мне закончили, да? Перейдем к самым базовым азам. У нас есть данж, или же подземелье, которое называется Corrupted Lair, или же русской локализации Проклятый данж, который выглядит как камень с красным свечением. Такие данжи располагаются в синих, желтых, красных и черных землях, но в синих и желтых зонах доступен лишь несмертельный режим проклятых данжей, который называется Охотник, для входа в который необходимо иметь мощность предметов больше или равно 800 очкам. Охотник имеет более низкие награды, PvP правила с нокдауном, как в желтых зонах, относительно низкий порог мощности предметов, хорошая сложность для тех, кто изучает основы PvP 1 на 1 в Альбионе. Все мобы будут иметь 5 тир, что существенно опускает уровень вхождения. Следующий режим сложности Следопыт. Возможно попасть в такой уровень сложности имеется лишь только в красных и черных землях. Пороговое значение вхождения составляет 900 IP. Следопыт — это режим PvP с полным падением предметов при смерти, значительно увеличивающейся наградой, но все еще низкий порог мощности предметов. Все противники имеют уже 6-й тир. Next режим Убийца, в который попасть можно на аналогичный режим Следопыта, лишь в черных и красных зонах. Убийцы — еще более высокие награды, PvP с полным падением предметов при смерти, более сложно PvE, в большей степени увеличенный порог мощности предметов. Это элитный уровень, предназначенный для продвинутых игроков. С режимами разобрались, но что же нужно в них делать для тебя как скипера? Выбрав уровень сложности, войдя в подземелье, ты окажешься в месте, кишащим демонами и проклятыми существами. Чтобы пройти его, тебе необходимо даровать очищение этим существам, попросту убив их. Каждый убитый монстр вознаградит тебя очками бесчестия, не путать с репутацией. Разные враги принесут разное количество очков бесчестия, в зависимости от их сложности. Когда ты набираешь достаточно очков бесчестия, в подземелье появится финальный босс. Уничтожив его, ты сможешь претендовать на его добычу. Кроме того, полученные очки бесчестия останутся у тебя, поднимая твоего персонажа в рейтинге бесчестия, а также постоянно увеличивают твою награду в проклятых подземельях. Наконец, при завершении подземелья появляется портал в другое проклятое подземелье, позволяя тебе сразу начать новое прохождение, или же ты можешь покинуть это место и отправиться с накопленной добычей в город, что существенно выигрывает по сравнению с обычными данжами, то есть сольниками. В каждом проклятом подземелье есть демоническое святилище, которое игроки могут использовать для того, чтобы подать заявку на убийство других игроков. Как только заявка была подана, игра начинает регулярно проверять наличие потенциальной жертвы. Если такая цель найдена, игрок-убийца будет перенесен из своего подземелья в подземелье цели. Что логично делать нам с тобой совершенно не нужно, это как добровольно расписаться на смертном договоре. У защищающегося игрока есть два варианта: собраться силами, сразиться с захватчиком, или попытаться уничтожить демонические осколки, которые появляются в подземелье вместе с захватчиком. И если уничтожить достаточное количество осколков, захватчик изгоняется, а его жертва может продолжить проходить свое подземелье. Если один из игроков убивает другого, убитый теряет часть своих очков бесчестия, а победитель, наоборот, получает часть. Это позволяет набирать очень большое количество очков бесчестия и подниматься на вершины рейтинга. К тому же не стоит забывать и о значительном улучшении наград в будущих подземельях. Но это не наш вариант, это видео про скип, а не про файты. Скип. А что это вообще такое скип? Сколько же времени прошло, но мы с тобой только что дошли до этого понятия. Скип — это отдельный вид PvP. В проклятых данжах, где твоя основная суть не убить противника, а не умереть, при помощи разрушения демонических осколков или же народе кристаллов. Все это нужно с целью заработка серебра при помощи фарма 3 дополнительных и 1 главного сундука. Особенности проклятых подземелий. NPC-монстры отображаются на миникарте, позволяя вам угадывать расположение противников по убитым существам. Демоны-дозорные будут отмечать на карте любого встречного ими игрока, чтобы противник мог его увидеть, а также выводить персонажа из невидимости, что, конечно, не стоит забывать.
И наконец, что не менее важно, существует большое количество лягушек и опасностей, которые вам необходимо избегать или активно использовать, чтобы перехитрить и победить противника. Давай будем рассуждать по порядку. Что нам с тобой нужно, чтобы попасть в проклятый данж? Логично, что снаряжение, с этим мы с тобой сейчас и разберемся. Из-за того, что этот гайд, по сути, больше для новичков, покажу тебе тир-лист, где S+ тир, ультра имба и безоговорочно лучший вариант для тебя. S-тир – очень сильные пушки, в которых мало чем уступают S+ тиру. A-тир – сильное оружие, но в них что-то не хватает. Остальные тиры уже идут по градации от самых сильных до самых слабых оружий. Все остальное, что не вошло в этот топ, практически не играется в скипе. Выбор оружия должен основываться на парочке пунктов. ДПС в одну цель, АОЕ урон, мобильность, как минимум один обязательный прыжок. Именно прыжок, из-за чего парные мечи и медвежьи лапы за счет своих ешек могут перепрыгивать ловушки. Если с уроном в одну цель и в пачку все ясно, то что значит мобильность? В случае с теми же парными мечами и медвежками есть остальная воля и адреналин. Всеми теми же качествами обладает S-тир. По сути, это видео как пазл-гайд, где ты сам собираешь свой билд. С оружием мы с тобой более-менее разобрались. Теперь броня. Так же, как и в прошлый раз, у нас есть S+ тир, S-тир и уже поубывающий. Выбирай на свой вкус, но что и как я объясню чуть позже. Обязательно досмотри до конца. После того, как ты увидел тир-листы обмундирования, я расскажу тебе про расходники. Плащ на выбор у нас имеется лишь два основных, это накидка Мастер Города Тетфорд и плащ демонов. В редких случаях для булавы это накидка Мастера Города Корлеон, а для Морозного Посоха это плащ Морганы. Слот еды при зачистке мобов только два блюда, капустный суп и авалонское жаркое из говядины. В слоте зелий при зачистке мобов стоят лишь только 4-й тира яды или 6-го тира яды, все зависит от твоего капитала. Разберем даже сумку и маунта. При скипе всегда необходимо иметь большой предел переносимого веса. Минимальный маунт, который стоит брать, это гигантский олень 4-го тира. Качество выбирай по размеру своего кармана. Лично мой выбор это оседланный вепрь и боевой мул еретиков. Если узнаешь оленя, то бери 6.1 или 7.1 сумку. Если вепрь или мул, то можно и 4.1 или 5.1. Во время вторжения не забывай носить с собой амулет 7-го тира, но для новичка я это не рекомендую. И необходимо брать с собой банку невидимости. С этим мы разобрались, сейчас ты видишь перед собой лучше, по моему мнению, скип-билды для новичка. Сфотографировал. Молодец. Теперь уже после того, как ты выбрал свой сет, ты идешь к крафту, и перед тобой возникает вопрос, что делать? Просто фармить? Как? Зачем? Давай подробнее разберем этот вопрос. После того, как ты попал в проклятый данж, первое, что не нужно делать, именно не нужно активировать портал, иначе тебя либо перекинет противнику, или же тебе вторгнется противник. Все, отлично, не завязал, уже половина успеха. Юзай свой суп или же жаркое и иди бить мобов. Но мобов определенных и по определенному пути. Для чего это нужно? Чтобы максимизировать фарм-потенциал твоего билда и не делать лишних движений. Ведь самое главное, что нужно для зачистки, это забрать 3 сундука и убить главного босса. Если с мелкими боссами все понятно, то как правильно и за меньшее время вызвать главного босса становится сложной темой для новичка. Лично для тебя я сделал то, чего никогда не было не только на ютубе, но и во всем интернете. Это маршруты всех видов карт для лучшей зачистки крафтов. Делай скриншоты каждого, распечатывай, делай что угодно, но в следующих картинках мой опыт почти в 300 часов скипа. Но вопрос, что же тебе такое падает в этих ваших крафтах? Всего существует 4 вида редких сундука. Это зеленый, то есть самый обычный, синий, уже лучше, так сказать, редкий, фиолетовый, вот этот цвет, с которым ты будешь поднимать свое состояние, и последний легендарный. Так много слов про него, но обычно отличается он лишь в 2 раза больше, чем фиолетовый. С цветами разобрались, а что же в этих ваших сундуках может быть? Всего есть 2 типа сундуков, это сокровищница с книгами или же ящик с шмотками.
В зеленых и синих книжных сундуках находятся лишь непередаваемые книги на 1000 славы, но уже в фиолетовом и легендарном находятся книги стоимостью в 30 тысяч серебра за штуку. Количество книг зависит от режима и количества очков бесчестия. В сундуках с обычными вещами лежат обычно парочку предметов обмундирования, руны, души и реликты разных тиров. Также сокровища по 1, 5, 25 тысяч серебра. И уже последнее, что оставляет эти компоненты, это мешочки с серебром. Есть мешочки на 1000 серебра и на 10 тысяч серебра. Важное уточнение для всех, кто не имеет премиума и имеет маленький инфейм. Думаю, что это как-то помешает тебе фармить. Плюс к луту прибавляется только лишь количество книг и количество рун, душ и реликтов, а также игрушек. Хорошо, с этим мы с тобой разобрались, давай про заработок. Ты уже понял, что премиум не слишком сильно повлияет на твой фарм. В то время как скип в охотнике будет просить тебя от 600 до 900 тысяч серебра в час. Скип в следопыте зарабатывает за 2 получасовых отрезка сумму от 900 до 1,5 миллиона в час. Скип в убийце самый профитный и вкусный, средний заработок которого будет около 2-2,5 миллиона серебра за 2 супа, но бывает и по 4 миллиона серебра в час. Вот с тобой прошли вроде как все маршруты, все узнали. Да, отлично, сиди кайфуй. Ой, что это? А это вторжение. Давай подумаем, из-за чего это и что с этим делать. Основные факторы для вторжения в твой данж. Первое. Твоя мощность предметов. Будем смотреть на основе режима убийцы, где порог входа составляет 1200 IP. Стой, мы с тобой забыли про порезку мощности предметов. Давай заново. Для охотника все, что больше 800 IP, режется аж 10 раз. В 10. То есть твой сет до входа в охотника имеет 1000 IP, то после входа твоя мощность будет лишь 820. Вот такие вот пироги. Следопыт. И как он режет твою силу? Все, что выше 1000 IP, делится в 5 раз. Значит, если твой билд будет 1100 IP, то твоя мощность будет всего лишь 1020. Вот и самый великий и ужасный режим убийца. Представляешь себе, все, что выше 1300, режется лишь только в 2 раза. А это значит, что твой сет в 1500 IP после вхождения будет 1400 IP. Все очень круто. С порезкой мы разобрались, но к нам уже как пару минут вторгаются. Почему же это? Основные атрибуты, которые известны комьюнити на данный момент, это твой IP. Если будучи убийцей ты будешь бегать 1400 IP после порезки, то к тебе намного охотнее закинет, если бы ты был в 1250 IP. Теперь мы понимаем, что брать шмотки выше тиром, чем нужно, не стоит. Второе. Твое количество очков бесчестия долго объяснять не буду. Если у тебя 1 миллион инфейма, то к тебе намного чаще торнутся, чем если у тебя было бы только 100 тысяч очков инфейма. Третий, уже связывающий остальные два показателя, скорость зачистки данжа, до появления главного босса плюс 10 секунд после этого. Игра все время хочет кого-то закинуть к тебе, и время играет не на твоей стороне, она ищет идеального кандидата, сказать золотую середину между IP и количеством инфейма. Теперь мы с тобой разобрались, почему к тебе вторгаются, но от этого лучше нам с тобой не стало, нас хотят убить, причем очень сильно хотят убить. Не паникуй и не переживай, твоя главная цель на секунду, и это сломать 3 демонических кристалла. После чего твой противник исчезнет, но что для этого нам с тобой нужно делать? Основные финты давай мы посмотрим на примере 2 реальных скипов. Так, собственно, сам скип, как ты видишь, ко мне вторгаются, у меня в еде уже стоит амулет, на баночка инвиза, все скиллы переставлены. Билд еще это куртка королевская, капюшон лазутчик, королевские сапоги, адреналин, конечно, это единичная кушка. Первое, что делаю достаточно плохую ошибку, то, что я даю Тетфорд сразу 4 мышек, которых ты видел, и они могут достать очень сильных проблем. Я ломаю кристалл, все нормально, даже не знаю, где противник, от слова совсем, я даже не понимаю, где он находится, где он даже может находиться, всяком в этом роде. Сразу после этого я юзаю амулет, что, типа, не знаю, зачем надо было юзать, когда у тебя есть суп. У меня есть вариант, побежать на этот кристалл, потому что тут точно нет противника. Могу побежать на этот, потом либо уже сразу побежать на этот, но здесь очень плохая ситуация, потому что тут все зачищено, и противник может быть где-то вот здесь или вот здесь. Так что очень плохо. Я решаю, скорее всего, побежать сюда. Давай посмотрим. Самая главная цель такого скипа — не отдавать скиллы до того момента, как ты не видишь противника. То есть ты дашь противника все скиллы, точнее, не в него, а просто в мобов, и тебе вторгнется чел. И что тут, типа, вор очень жестко тебе мешает. Ладно. Вот почему не надо юзать амулет.
По такой причине, что у тебя просто хп не будет хватать. Смотри, 4 собаки, точнее 3 собаки, даже, да, вот 4-я подбегает. Они мне же пол хп снесли, понимаешь? Отдаю ешку, что не очень круто делать, так не нужно делать. Отдаю, приходится, типа, убивать эту собаку, что не есть крутым. Ломаю, все отлично, тут техническое обслуживание хоть, ну ладно. Мой следующий вариант у меня есть побежать сюда, сюда или сюда. Ну это логично, да, тут только 3 варианта осталось. Я бы порекомендовал тебе побежать, наверное, больше сюда, потому что подумай, что ты будешь бежать сюда. Самое главное действие при скипе — это думать как дурак. Ну, знаешь, как гениальный дурак. Потому что любой человек подумает, что ты будешь бежать по самой короткой тропинке. Потому что так, типа, более логично, безопаснее. Ты наоборот, ты обхитривай его и беги вот в противоположные стороны. Так нужно всегда, типа, делать. Давай смотрим дальше, что происходит. Ну, здесь пока ничего. Опа, видишь, Мэ? Самое интересное, я отдаю сразу сапоги. Нужно тут нажимать сразу вешку, R-ку, чтобы сейчас откадешилось у тебя все. Да, мы смотрим. Отдаю кушку зачем-то случайно. Нет, не отдаю. Моя ешку слишком долго отдаю. Да. Надо было ее намного раньше взять, потому что королевская куртка типа убивает КД. Еще юзаю адреналин, скорее всего. Нет, я специально здесь вставляю адреналин под сапоги. Вот, юзаю еще раз сапоги, потому что знаю, что он где-то недалеко. Несколько тема, что у тебя сбрасывается направление, когда ты бежишь, так что нужно нажимать и кликать после того, как нажал сапоги. Я решаю побежать, скорее всего, на правый кристалл, на вот это вот, если ты видишь. Да, решил туда побежать. То есть этот скип был самый простой, то есть показать, как вообще это работает. Следующий скип будет намного интереснее, я покажу некоторые моменты. Самый еще интересный скип, ты можешь видеть на стриме, где я прям очень жестко потею, по 7-8 минут, чтобы скипнуть чела, вообще даже не увидевшись с ним. Ну, это круто. Здесь я даю просто все скиллы, чтобы посмотреть, как это работает. То есть, видите, так, прокаст, то есть, видишь, сапоги, адреналин, ешка, и после этого сразу же куртка. Ну и, в принципе, вот такой вот небольшой скип был. Давай переходим к следующему, где будет уже более серьезнее и подробнее. Так, собственно, сам скип, типа, стою, забираю с босса, сундука. Так вот, у меня здесь уже королевская куртка, очень куртка убийцы, мини-скиллы, как ты видишь. Я здесь в этот раз решил оставить суп. У меня есть варианты, да, вот это уже показал себе. Какие, так, надо поймать. Можешь побежать сюда сразу же. Еще вот это самая плохая карта. Видишь, есть такие типы карт, где кристалл находится, ну, вот здесь тупик, здесь тупик, здесь тупик, здесь тупик и здесь тупик. Самые легкие типы карты находятся вот таких 4 штуки вокруг. Самые средние, это когда вот есть такие 2 штуки. Ну, вот, знаешь, вот здесь вот стоит какой-нибудь кристалл, ты его, в принципе, забираешь. Нет, здесь тоже, типа, 4. Ну, есть такие 2. Вот двойной, вот, типа, вот здесь тройной. Тоже, типа, ну, тяжко. Самые легкие это вот такие вот 4 руны, а самые сложные это такие. Ну, я выбираю просто по простому пути, потому что я нахожусь недалеко от кристалла, типа, по итогу я выбрал сломать самый ближайший. Не знаю, было хорошо, но думаю, кто бы отказался бы, потому что если даже пришел бы с ним на контакт, то есть, типа, я бы его увидел бы, я сразу вижу, что он палится здесь, и у меня выбор, типа, сломать вот это, и нужно бежать либо сюда и сюда. То есть тут в любом случае либо туда. Например, кто бежать к нему. Может было сразу бежать вот это вот кристалл, как ты видишь. Но это мне такое не нравится. Отдаю адреналин, очень плохо, что так делаю. Ну, я решил так сделать, потому что видел, что он далеко на дозор, то есть я откадежился бы все бы. Решаю забрать собак, то есть они мне сильно мешают. Главное от ХП отрегенить. Выбегаю дальше. Здесь можно было дать королевские сапоги, но я боюсь. Вдруг он ждет в середине. Вот скакивает собака. Ну ладно, молодец, бывает. Типа, здесь пока ничего происходит. Вижу дозорного решаю не затрагивать. На самом деле, было правильнее бы. Понимаешь, в этом моменте нужно было палиться на дозорном и бежать вот туда, куда я бегу. Ну, вот такой обычный скип. Вижу, я не знаю, то есть, понимаешь, у меня фулл карта зачищена. То есть, только квадраты. Вот здесь квадрат свободно, ты видел. И, типа, тут ничего не поделаешь с этим. Ну, это очень плохая карта. Тут, наверное, 50% случаев ты будешь умирать, сколько ты бы не был крутым гением. Куртка убийцы здесь, насколько понимаю, мне вообще не помогла. Но как-никак. Вот, этот хукер, он очень противный. То есть 100% ты будешь попадаться, и даже я тобой попадаюсь. Смотри, опа, видишь, опа, и он не может прохукать тебя. Вот такой, типа, небольшой лайфхак, можешь попробовать как-нибудь запомнить его. Ну, отдаю. Адреналин, еще раз говорю, нельзя давать адреналин. Точно так делать не стоит. Решаю убить, типа, собаку, потому что мне мешает. Ну, там, ем суп. Почему? Я не знаю. Потому что он закончился. Ну да, все понятно. И у меня есть выбор дальше, смотри. Есть такая тема. Я могу побежать на вот этот кристалл, либо на этот, либо на вот этот. Ну, туда, тут такие же остались. Типа, что делаю я? Опа, видишь, он хукнул. Я могу здесь спалиться на дозорном еще раз, чтобы это делать. То есть, лучше спалиться на дозорном, если ты специально ходишь. Опа, вижу противника, нажимаю все скиллы, смотри, все мои. Он бежит. Здесь можно было нажать, типа, было мои. Здесь можно было что сделать? Нажать куртку в этом моменте, здесь был, и пойти
без скиллов нажать куртку, он побежит куда-то сюда, а я могу обойти сюда, сломать этот кристалл, сломать и этот кристалл. То есть так даже было бы намного удобнее и безопаснее. Потому что, знаешь, там любой стан прилетает в тебя, и все. И тебе порожат сапоги, и у тебя ни одного скилла нету. А тут ты просто теряешь одну кнопку, это инвиз. А много ли он, типа, стоит? Хороший вопрос. Решай почему-то забежать вот этот, типа, кристалл. Как видишь, это была хорошая идея, потому что он бежит за мной уже прям быстро-быстро. Вот это очень плохо, понимаешь? Здесь в 90% случаев ты умираешь. У меня ни одной кнопки нету, но так это третий кристалл. Я просто спокойно стою, ломаю, еще вроде порофлю над ним, да? Да, видишь, стоит такой, опа, порофлил. Вот такой небольшой скип. На этом, наверное, уже все. Слушай, дальше мой текст. Ну, я думаю, ты что-то да усвоил. Расскажу тебе парочку небольших фишек для комфортной игры, до которых, скорее всего, и ты сам дошел, но сейчас тебе от них станет намного проще. Первая фишка. При игре с плащом Тетфорда при вторжении следи за тем, в КД ли плащ или же нет. Смотри тщательно на экран и все поймешь. Перед тобой стоит кристалл, окруженный 4 ловушками. Активация Тетфорда приведет к полной вакханалии, которая тебе совершенно не нужна. Из-за этого по пути к кристаллу ударь собаку, отдав в нее плащ и спокойно забирай кристалл. Вторая фишка. При всякой возможности, когда ты видишь демонического работорговца, лучше забери его, иначе он своими хуками принесет тебе огромных проблем. На этом сам гайд закончился. Могу лишь сказать тебе о том, что в этом видео практически не затронул тему ловушек, мобов, еще парочку тем, таких как следить за миникартой и еще многих других вещей. Просто иначе видеоролик вышел бы на слишком долгую дистанцию, которую никто и не досмотрел бы. Возможно, у тебя задастся вопрос, а почему ты не объяснил, как скипать? Ну, как тебе сказать, я дал практически всю необходимую, подчеркну, необходимую информацию, чтобы ты начал практиковать скип. В этом случае, чтобы также совершенно заниматься скипом, как я, мне бы пришлось делать, если не 10-часовое видео, то, возможно, и больше. Чтобы понять, как это делать, тебе придется играть и не 1 десяток часов в кораптах. Вот такая вот судьба у нас с тобой. Думаю, ты разобрал, что и с чем в этой игре. Не забудь поставить лайк, подписаться на канал, а также не забывай про стримы, на которых я обучаю новичков скипу. Удачи, а я пошел скипать. Нет, какой еще скипать? Я пошел спать. Спокойной ночи.